Страна и церковь на пороге выборов свое отношение к избирательной кампании высказал на пресс-конференции архиепископ Лука. Церковь отделена от государства по закону, но стоять в стороне от политических процессов не может. Уверен архиепископ Лука. В агитации священники не участвуют, зато свое мнение высказать могут. Православные влады, как говорит, поддерживают не какую-то политическую силу, а существующий порядок вещей, выступают против предвыборных расприй, голосуют за мир в душе и сердце. Мне бы хотелось всем посоветовать в первую очередь, что с бушующим сердцем никаких решений никогда не примешь. И в первую очередь необходимо посеять мир и любовь в своем сердце. Политические страсти ведут к личностным страстям, а это ведет к трагедии личности, к смерти личности. Я не имею права молчать об этом. Это мое обращение к политикам. Самой страшной из страстей считает власть. Отсюда все беды, уверен архиепископ. Говорит, даже во время войны не было столько неврозов, как сейчас, а это лишь очевидное проявление разрушения личности. Поэтому проповедуют чистоту души и помыслов. Уверен, только так можно сохранить духовное здоровье.